На сьогодні комунальне підприємство Чисте Місто встановлює нові контейнери для сміття, але місце розташування деяких викликало обурення жовтоводців. За роз'ясненнями, знімальна група телерадіокомпанії Степ звернулась до директора комунального підприємства Чисте місто Дмитра Ханіса. Вновь розставлені контейнери, поставлені опять же для зучення спросу для зучення правильності їх розстановки іменно в цих містах. площадки, на которых они должны стоять, чтобы мы не ставили их ни на остановке, ни на проезжей части. Будут изготавливаться стационарно, о чем мэр сегодня сказал на совещании, что выделяются деньги на это все дело. И как только мы будем понимать, что уже есть деньги, уже есть подрядчики, которые это будут строить, соответственно, будут изготовлены эти площадки. Сейчас мы изучаем правильность выставленных количественно Контейнеров, то есть хватает ли их для части населения, которая пользуется именно в этом месте. Может быть, три контейнера мало, может быть, много. Поэтому все мы поставили и изучаем. От этого будет зависеть, а какие остановки проектировать на два контейнера, на три, на четыре вот, размерами. И к этому, я думаю, в самое ближайшее время мы подойдем. С этим расшел... Это тем для изучения правильности выбора количества и места удобно, неудобно населению туда попадать, потому что мы собираем тоже письменные обращения и устные обращения в телефонном режиме мы собираем на предприятии, которые обрабатываются. Это не просто так, что мы услышали и забыли этот вопрос. Этот вопрос обязательно будет учтен при принятии решения перед установкой, расширением мест установки контейнеров. Вот. За тот мусор, который... Э, есть просьба. Мусор, который вы несете к контейнеру, чтобы попал все-таки в контейнер. Потому что много очень э, моментов таких, что стоят три контейнера, один из них забит и из него валится, два остальных полупустые, они стоят рядом. Идти надо два шага. Но почему-то люди ложат возле контейнера и пошли. То есть просьба понимать... Да, да. По уборкам контейнерных площадок тоже были вопросы и они есть, их много в старой, э, вернее, в новой части города, те, которые мы не меняли, старые контейнера. Есть просьба частного сектора. Пожалуйста, у вас есть день вывоза, вы его абсолютно знаете, день, время вывоза. Пожалуйста, пользуйтесь этим днем вывоза, выносите к себе возле дворов э, собранные в мешки мусор, мы его регулярно забираем, сбоев по вывозу мусора у нас нет частного сектора. Вот, поэтому просьба не забивать контейнера травой, ветками, э, ну, прочим, тим, що не відноситься за черным бытовым отходом. Скажіть, будь ласка, на направонии секторі там у всіх є договори на сміття? Чи Ну, 100%, 100 договорів немає, ні в одному місті, страны, наверное, ни в країні, 100% договорів. Ми маємо на сьогодні порядка 75% охваченного частного сектора договорами. Вот. Но вывоз мы осуществляем там, где у нас есть договор и там, где у нас есть оплата по этому договору. Мы это мониторим месячно. Вот. На улице, которая самая проблемная, мы разносим квитанции, напоминая себе, что ну, пора время платить. Людям, у кого есть какие-то вопросы по задолженностям, у кого есть какие-то вопросы, что кто-то уехал, не проживает, а мы продолжаем насчитывать него. У меня просьба прийти к нам. Э на офис, и мы сделаем перерасчеты, имея соответствующие справочки, что подтверждение, что отсутствие этого человека. Все спорные вопросы мы решаем мирно, принимаем людей, круглый, целый день мы принимаем с утра до вечера. Предприятие, предприятие чисто место. Вот. Это транспортное предприятие, как транспортное предприятие, оно 100% выполняет услугу. Вы все в городе видите, что контейнера, когда вы идете их выбрасывать, у вас есть куда выбросить мусор. То, что мусор валяется возле контейнеров. Но не проблема этого транспортного предприятия. Мы по мере своей возможности стараемся идти и убирать просыпь, то, что появилось, и те места в самих площадках контейнерах, где порылись, ну, как говорят, социальные элементы. Это мы подбираем практически каждый день, кроме субботы и воскресенья. Суббота и мы даем людям отдохнуть, и это в понедельник опять продолжается эта работа. Но именно вывоз с контейнеров твердых бытовых отходов проходит вот последние три года проходит без единого сбоя. Мы не сорвали вывоз ни зимой, ни праздничные выходные дни. Учитывая все там трудности, за которые я не хочу рассказывать, они есть у всех предприятий, вот, ни разу не было сбоя правильность того, что мы поставили вдоль проезжих частей э, нового евроконтейнера, дали нам возможность без сбоев сработать всю зиму, хотя снег чистился сложно, он, были ледяные надобы. То, что не выезжал автомобиль Ford, э, я хочу объяснить, потому что тоже очень много было звонков по этому поводу. «Форд» э, сейчас выехал, когда мы видим, что дорога стала нормальная, и контейнера можно катать. Вот. А для моментов, когда обледенение и контейнера на нельзя было подкатить к Форду, мы изготовили специальный захват, который ставится дополнительно на стрелу автомобиля Газон. Да, он немножко неудобный, газон перекрывает всю дорогу, всю проезжую часть. Но это дало нам возможность боковой загрузкой, боковой стрелой пересаживать через сугробы контейнера, забирать их регулярно. Мы регулярно это и выполняли. То есть автомобиль высохло, хорошее дорожное условие, выехал в Тульфорт и забирает в дежурном режиме.